Игорь, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе здоровья. Желаю тебе жену красавицу, умницу. Желаю тебе два дома в Одессе. Желаю тебе два дома в Одессе на берегу моря. И еще денег побольше. Все, больше ничего не нужно. И красавица жену. Да, хватит. Красавица. С днем рождения. Да. Игорь, дружище, с днем рождения тебя, брат. Прими мои искренние поздравления. Желаю тебе побед, успехов, процветания, достатка, здоровья, счастья. Желаю, чтобы все твои планы осуществлялись. Желаю тебе успехов, желаю тебе посетить самые красивые страны. Брат, горжусь нашей дружбой. Увидимся. Еще потусим, как в Италии. Дорогой Игорь, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе крепкого здоровья, счастья, любви и достатка, карьерного роста и счастья в личной жизни и всего самого-самого хорошего. Игорёня, дорогой, мы тебя поздравляем с днем рождения с египетских, так сказать, берегов. И сейчас я тебе желаю тебе, чтобы ты себе никогда не отказывал в отдыхе, чтобы все было, блин, шикарно. И вот пацаны тоже тебе привет. С днем рождения, Игорь! С днем рождения, Ира! Ира, слышу, здоровья, Игорёха, тебе, братан! Здоровья, Игорёха! И бабосов! Давай, и любви, и счастья, и радости, и удачи! Покеда! Игорёк, братишка, поздравляю тебя с днем рождения! Желаю крепкого здоровья тебе, твоим близким, долгих лет жизни, успеха во всех твоих начинаниях, чтобы у тебя складывалась жизнь не так, как ты хочешь. Игорь, привет! Поздравляем тебя с днем рождения! Желаем тебе всего хорошего, чтобы у тебя на новом месте все сложилось удачно, так как у тебя задумалось. Да, конечно, сейчас у тебя нелегкий период жизни, но ты, это такое испытание, которое ты должен пройти с честью и достоинством. Мы шлем тебе огромный, большой, теплый привет из морозной, снежной Воркуты. И желаем тебе здоровья, здоровья твоим близким. Будь счастлив, чтобы у тебя всю жизнь сложилась так, как ты задумал. Пусть тебя хранит Господь. Пока! Дорогой милый Игоречек, поздравляю тебя с днем твоего ангела, с днем рождения. Желаю тебе всех благ, здоровья, на всего самого прекрасного. Удачи, благополучия, чтобы все-все твои желания сбылись, чтобы Господь Бог помогал тебе, чтобы ангел-хранитель тебя всегда возле тебя был, и спереди, и сзади, и сбоку, и сверху, и снизу, и везде тебя оберегал. Будь умницей, мы тебя любим, дорогой, обнимаем крепко, желаем тебе всего самого-самого благополучного. Из северной-северной-северной Воркуты! Привет, Игорь! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе хорошего окружения, исполнения желаний, душевного тепла! С днем рождения! Игорь, с днем рождения тебе! Счастья, здоровья, успехов! И пусть то, что ты задумал, сбудется! С днем рождения! Дорогой мой любимый братик, поздравляю тебя с днем рождения! Кроме стандартных пожеланий любви, здоровья и счастья, я желаю, чтобы у тебя сбылись все твои самые заветные мечты, чтобы на твоем жизненном пути встречались только верные и надежные люди. Верь в себя и свою удачу. Я тебя очень сильно люблю. Целую. Пока. Дорогой Игорь, хочу поздравить тебя в твой день рождения. Желаю только счастья, любви, добра. И не забывай, какой серьезной не была жизнь, она всего лишь игра, в которой я тебе желаю быть победителем. Пусть впереди тебя ждут долгие годы счастливой, благополучной жизни, в которой исполнятся все твои мечты. Пусть тебя окружают веселые, заботливые, преданные друзья и близкие люди. Мы тебя очень любим. Поздравляем с днем рождения. Пока! Сынок, смейся, люби. Живи полной жизнью, делай ошибки, учись, не падай духом. Перед тобой открыт весь мир, миллион возможностей, тысячи дверей. Выбери правильного. Будь счастлив и дари счастье другим. С днем рождения тебя! Желаю тебе крепкого здоровья и удачи во всем.
Хочу, чтобы ты знал, что я люблю тебя всегда. И хочу поблагодарить за то, что ты есть моя опора и поддержка в жизни. Дорогой мой дядечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю, чтобы здоровый был и всегда счастливый. Я хочу, чтобы у тебя всегда сбывались твои мечты, чтобы ты всегда был самым-самым счастливым на свете, чтобы все мечты, которые ты очень-очень хотел, чтобы они сбылись, они сбывались прямо у тебя. Желаю тебе, я тебя очень-очень люблю, желаю тебе счастья и здоровья. Игорь, поздравляю тебя с днем рождения. Хочу пожелать тебе в этот день... А в принципе, знаешь, ничего тебе не буду желать, потому что у тебя уже все есть. И даже несмотря на то, что ты сейчас находишься на довольно большом расстоянии от нас, но когда есть друзья, то все границы этого расстояния стираются. И как однажды сказал один из наших одесских поэтов, Александр Макаров, в своем стихотворении, он завершил его так. Ведь самое важное, кто рядом с тобой. Все остальное не важно. С днем рождения! А вот тебя не хватает.